Это уже тот самый Париж, уже нужно начинать фотографировать. О боже, вот это Париж, о котором мы мечтаем. Мой спикер в этом видео открыто заявляет, что в Париже читают больше, чем в Санкт-Петербурге. Ты выдвигаешь одну идею, дальше ты даешь ей идею, которая как бы противоречит, Да. и дальше ты делаешь из этого синтез. Вот эти три кита, на которых держится реально французская мысль. И в целом чтение книг определило, можно сказать, Твой жизненный мою путь. судьбу. Нет, не Хемингуэем единым. Видимо, для Тарантино это тоже, этот отель был таким вот прообразом этих парижских темных комнат, бедных, где жили художники. За И 3 цента. куда там. ты спускаешься, когда у тебя заканчиваются все деньги, вот ты попадаешь сюда. Еще Нет. мы делаем вывод, что о репутации нужно заботиться всегда. Ну что, ребята, всем привет из солнечного, не сильно солнечного Парижа. С нами сегодня Юля, у которой интереснейшая специализация, потому что у Юли PhD по французскому шансону и литературу. И познакомившись с Юлей, Юля, скажи привет. Привет. Мы решили записать вместе видео, собственно, про то, чем Париж всегда был славен, литература. Про шансон мы тоже с вами запишем, но первое видео мы решили записать про книги, потому что мы обе любительницы почитать. Да, потому что Париж очень книжный город, и в том числе литературная столица. Да, и мы решили начать записывать с одного из самых знаковых мест Парижа, пожалуйста, за нами Нотр-Дам. Чтобы никто не сомневался. Чтобы никто не сомневался, да, его открыли, все, можете уже приезжать, и можно внутрь заходить. И, собственно, у нас сегодня главная гостья Юля, она вот будет нам рассказывать, а я буду за ней следовать. Я человек, который читает книги, а Юля человек, который все про них знает. Не все, но кое-что знаю, да. Ну что, Юля, про что в основном сегодня будем рассказывать? У нас тема Париж прошлого, Париж настоящего. Да. Но мы сегодня погуляем по знаковым литературным местам Парижа, связанным как с прошлым, так и с настоящим. Немножко, может быть, погуляем по местам персонажей, которые жили в Париже. Вот. Но начнем мы, начали действительно с самого сердца Парижа, это остров Сите, действительно центр, откуда Париж вообще зарождался. Вот. А пойдем, наверное, в самый, если не в самый исторический, точно не в самый исторический и не самый старый книжный Парижа, но, наверное, самый туристический и красивый. Вот он перед нами, да? Он прямо перед нами, да. Отлично. Shakespeare and the Company. Отлично, пойдем. Знаешь ли ты что-нибудь про магазин Shakespeare and the Company? Ну, я знаю Шекспира, и я догадываюсь про то, что это англоязычный магазин. Да, именно, это англоязычный магазин. Мы идем в англоязычный магазин в Париже. Да, и это, Как мы выяснили наверное, из забавно. названия. Потому что, обычно принято считать, что французы не любят англичан и все такое. Но в Париже был период, собственно, важный и литературно, и артистически, когда в городе было очень много американцев. Это был междувоенный период, между Первой и Второй мировыми войнами. Вот. И в это время жило очень много писателей, известных в Париже. Хемингуэй, Фицджеральд, Генри Миллер. И все они писали здесь. Ну, пойдем На уже. самом деле нет. Ну, пойдем. Пойдем уже, да. Показывай. Потому что я знаю, что обычно здесь огромное количество туристов, и здесь Да. обычные очереди. Сейчас мы подходим, когда магазин еще закрыт, поэтому очередей не будет. В прошлый раз, когда мы с Юлей здесь были, я купила здесь интереснейшую книгу. И мы походили внутри, было очень атмосферно. Сейчас мы решили прийти с утра, чтобы было поменьше людей. Ну, хотя я вижу, там уже ребята фотографируются. Как раз фотографируется. Да. И вуаля. Вот он, тот самый знаменитый Shakespeare and Company. Это считается один из самых красивых книжных мира, но при этом он сделан под старину, в старом доме. Но открыт он был уже в 50-е годы. То есть ничего такого особенно исторического тут нету. Название тоже не оригинальное. Изначально магазин назывался Le Mistral, но он был переименован в честь другой лавки, которая действительно знаменитая и важная для литературного Парижа, которая называлась Shakespeare and Company. Эта лавка работала как раз в тот самый американский период в Париже между двух мировых войн. И хозяйкой лавки была Сильвия Бич. Вот книгу, про которую я
Сильвия Рич, да, Ага. знаменитая американка, которая, приехав в Париж, поняла, что ей нужно открыть какое-то место, прибежище для пишущих, страждущих, ценителей литературы. И самый знаменитый Самый знаменитый автор, Гость. которого она опубликовала, это был Джеймс Джойс. Мы Она, все ей благодарны за это, потому что никто не хотел с ним связываться. да, потому что Скандал, и публиковать и не хотели. она опубликовала, она продавала. И чем еще был знаменит этот магазин, в принципе, ну, то есть и тогда, и сегодня это англоязычный магазин. Поэтому Но я там и купила книгу. Вот смотрите, вот, например, автобиография Герштруды Штайн, написанная. Тоже хотел ее купить, тоже каноническая фигура. Я думаю, все, кто хоть как-то интересуется Парижем, про Гертруду Штайн да, это слышали. тоже важная фигура, как раз в тот самый период, о котором я говорю. Да. Она поддерживала художников, писателей. Вот и сама Сильвия Бич, первооткрывательница Booksellers. Ну, на самом деле никакой особенной связи с той лавкой у них нету, вот кроме того, что они продают английские книги. Да. Магазин Сильвия Бич находился на улице Одеона, чуть-чуть подальше, но лавка Сильвия Бич была еще не только магазином, она была еще как библиотекой. То есть ее любили за то, что она давала почитать бедным писателям книжки, английские книжки, например, Хемингуэй, вот именно благодаря Сильвии Бич почитал российских писателей, русских классиков в английском переводе. Тут, да, понятно. Вот. Была возможность познакомиться за какие-то адекватные деньги. Да. А я знаю, что Или второй вообще владелец магазина, то есть если Сильвия, она печатала и приучала, есть такое слово, приучала молодых писателей, разрешала им писать и издавала Хемингуэя, да, Улисса, то второй владелец магазина давал возможность тем, кто пишет автобиографию про себя, заночевать среди книг. И его дочка сейчас некоторым образом продолжает эту традицию. Сейчас уже это заявка через сайт, я почитала, да, там можно заполнить заявочку. И если ты пишешь книгу автобиографию себе, ты все еще вот как будто можешь по этой программе бродяжничества остановиться тут, пожить в магазине. Интересный факт. Но я слышала, да, что у них есть до сих пор комнаты, которые они могут одалживать писателям. Нуждающимся. Да. Есть какой-то дух романтизма сейчас в этом магазине? Да, безусловно. Ну, во-первых, Тут запрещено снимать. Во-первых, это очень романтично, поэтому мы снаружи, потому что все равно внутри мы бы не поснимали. Но тем интереснее это место. Тем интереснее, да. В часы открытия здесь действительно скапливается огромная очередь, и несмотря ни на какую погоду, это очень туристическое место, безусловно, но и любимое и парижанами, особенно англоязычными парижанами. Так что да, вполне себе живое, и тут до сих пор можно прийти на втором этаже, просто сесть и почитать. Расслабиться, там огромные очень милые лежаночки с видом, вот, пожалуйста, вам на Нотр-Дам. Я, конечно, не буду рекламировать книжный как место, чтобы посмотреть на Нотр-Дам. Не самое плохое место. Не самое плохое. Оригинальный магазин Сильвия Бич был закрыт в 1941 году, то есть с началом войны. И судя по истории, которая вот рассказана на сайте магазина, к ней пришел немецкий офицер, который потребовал у нее книжку Джойса «Поминки по Финнигану». Это последняя книжка Джойса, и это до сих пор считается один из самых сложных текстов в литературе. Ну, при всем, не знаю, неуважении к немецкому офицеру, вряд ли бы он осилил Джойса, но дело даже не в этом. Больше как легенда. Да, Сильвия Бич отказалась ему продавать книжки. Тогда он сказал, что на следующий день он придет и экспроприирует вообще весь магазин. Она снесла все книжки к себе в квартиру, но магазин закрыли. И, собственно, с 1941 года ее забрали в тюрьму на 6 месяцев, она там отсидела, потом написала свои мемуары, она, к счастью, выжила. Вот, но магазин уже не переоткрывался, и открылся уже этот магазин после войны, и через какое-то время взял название в честь оригинальной лавки. Супер. Здесь уже начинается движение, потому что люди чувствуют, что уже двери открыты. Двери. Леди уже начинают всем объяснять, что, пожалуйста, так, все организовываемся, еще ничего не открыто. Пожалуйста, не надо подходить, фотографировать. Что мне нравится вокруг хороших книжных, то, что у них всегда есть кофейная лавка. Тоже, пожалуйста. Место, где приятно почитать. Отлично.
У Шекспира потрясающая маркетинговая команда. Маркетинговая команда у них хорошая. Да. Просто хотела показать. Понятно, это тот самый, да, человек, который открыл магазин. Очень мило. Есть? Там вот маленькая дверь. Есть. Two cappuccino. И капучино. Он такими зеркалами. Тут мы выходим. Годные, да. Ну что, дорогая, рассказывай, во-первых, почему PhD. Ну ладно, почему PhD? Я понимаю, что это все-таки большое звание, очень важно для такой самой репрезентации, но почему в такой нишевой сфере? То есть ты же из России. Да, из России. Я просто, извини, забыла, из какого города. Я из Петербурга. Да. Почему PhD по французской литературе? Потому что всегда любила французский язык, такой классический франкофил. Нравилось, как звучит французский, хотелось его выучить. Это не первый мой иностранный язык. Да. Вот. Ну и литературу люблю тоже с детства, со школы. Это всегда мое такое убежище. Книжки. Литература как эскапизм. Это отличная тема, о которой мы еще поговорим, потому что да. Чтение как прибежище, да. И как способ найти ответ на вопросы, да. Вот. Почему шансон? Потому что вторая моя страсть – это музыка. И я пела, писала песни, играла в группе. Вот. И захотелось соединить эти два увлечения. Вот. И поэтому поизучать песню как жанр, потому что ее не так часто изучают. Да, песня как жанр, согласна, да. Короткий, приятный, интересный, емкий жанр. Мы находимся в Латинском квартале. Латинский квартал. В принципе, центр словесности, образования, студентов. Если вы когда-то соберетесь учиться в Сорбонне, то, возможно, невозможно, это будет именно тут. Это будет непременно именно тут, да, потому что все основные здания Сорбонны, университетские, и все книжные магазины, в которых продается разная гуманитарная литература и художественная литература, они находятся здесь, в Латинском квартале. Недорогие цены, потому что именно для студентов студенческий квартал, да. Студенческий квартал, и они до сих пор сидят на ступеньках. Я не знаю, будут ли сегодня сидеть ребята, потому что сегодня так не сильно жарко, но мне нравится, что это тот самый дух Парижа, когда люди до сих пор сидят на ступеньках с книгами, не просто сидят с гаджетами, они сидят с книгами. Да, здесь вполне можно себя почувствовать в таком литературном Париже, о котором ты читал в книжках. Да. Не то с толпами туристами, а вполне таком настоящем. Тем более, именно, знаешь, вот именно в Латинском квартале я вот чувствую эту разницу между правым и левым берегом. Но какая именно для тебя эта разница? Где настоящий Париж, а где уже такой, где полностью туристический? Он на правом берегу тоже есть не туристический, но действительно исторически вот именно левый берег чаще становился центром культурной жизни. То есть культурная жизнь, она так мигрировала с правого на левый берег, но вот левый берег, в особенности Латинский квартал, и те места, куда мы дальше пойдем, Сен-Жермен-де-Пре, Монпарнас, это, конечно, тоже такие мощные центры скопления художников, поэтов, писателей. Мои друзья, мы обычно выходим на одну из этих станций метро, и мне друзья говорят, это уже тот самый Париж, уже нужно начинать фотографировать. Потому что это уже выглядит восхитительно, потрясающе ярко, но они не видели это на фотографиях в Париже. И они такие, так это уже Нотр-Дам, уже нужно начинать снимать. Я говорю, нет, Нотр-Дам дальше. Но это уже тоже восхитительно, шикарно. Но это просто буднично. В смысле, это очередная обычная церковь прекрасная. Но она не такая уж прям обычная, на самом деле. Но если уж мы говорим про книги, то в средние века соборы это были практически аналоги книг. Потому что, там были витражи замечательные, вот в этой церкви сохранилось много витражей, вот, и, собственно, все визуально читали историю, потому что грамотность не была развита, вот, все смотрели, вот там картинки рассказывали историю, да, нарративные такие витражи были, вот, так что про Священное Писание узнавали с картинок. Вот. Эта церковь, правда, интересная, она строилась в разные периоды, так что вполне себе можешь сказать своим друзьям туда заходить. Обязательно.
Хорошо. Так, извини, а почему латинский квартал? Да, потому что с одной стороны было духовенство, были монахи и монастыри, и Да. они пользовались латынью. А с другой стороны, здесь появились университеты, которые изначально тоже были религиозные. И, Католические. Католические, да. Понятно. Вот, ну, то есть на деньги церкви они существовали. Студенты тоже говорили по латыни, потому что, ну, это был язык, на котором учились. Вот, поэтому латинский квартал, потому что здесь в основном жили монахи и Честь студенты. латыни. Супер. Монахи и латыни, монахи и студенты. Ну, в принципе, такой до сих пор антураж и сохраняется. Пойдем дальше исследовать независимые маленькие книжные, Пойдем. недорогие. Вот, а мы выходим со средневековых улочек на бульвар Сен-Мишель, Окей. большой парижский бульвар, Да, и пойдем дальше гулять по нему. отлично. Ну вот на самом деле, что мне нравится в Париже, то, что здесь, вот мы как раз пришли к какому-то книжному такому симпатичному лотку. Мне нравится в Париже, у меня просто Юля спросила, какой мой любимый книжный в Париже. Я задумалась и поняла, что ответа нет, просто потому что я поняла, что здесь очень много тематически узко нишевых книжных, и это круто. Вот такого я не видела нигде. Совсем недавно я зашла в магазин, на котором там были карты, с чего я поняла, что в принципе будет фокус на путешествия. Я зашла в магазин, и там была картотека по каждой стране мира. Там были книги о путешествиях в этой стране. То есть, какая первая, ладно, не знаю, там вот от А до З, там были все страны, про которые современные путешественники, то есть это не обязательно исторические книги, которые люди ездят, путешествуют, исследуют. Вот про эту книгу про эту страну можно найти книгу. Я там купила замечательную книгу про экспедицию французских девчонок по степям Казахстана и Киргизии. Класс. На лошадях, да. То есть, ну, вот современные девчонки, там, 20-летние, просто отправились в экспедицию. Вот на французском свою первую книгу я купила. Парижане сокрушаются, что критически сокращается количество книжных магазинов. И если в 2002 их было 900 с хвостиком на город, то вот уже в 2016 стало всего лишь 700. 700 книжных. Это ужасно Я не много. знаю. Это Ты просто можешь себе ужасно. представить, Как в они... Минске, я не знаю, или в Петербурге. Ну, про это мы еще отдельно поговорим, о том, почему они тут выживают. Да, это тоже большой вопрос, потому что когда ты находишь книжные, вот типа того, что ты описала, или есть еще более узконаправленные. Букинистические книги, очень дорогие книги, да, или автомобильные атласы. Автомобильные атласы, комиксы, ну комиксы, ладно, Комиксы это еще популярнее, популярны, да. Магазины, значит, с литературой для путешествий. Помнишь, мы проходили недавно в Сен-Жермен-де-Пре маленький магазин о строительных технологиях. Там все книжки про строительные технологии. Ну, то есть действительно не очень понятно, как такие книжки выживают. Плюс еще есть очень много региональных книжных, но это понятнее. То есть вот мы были в магазине с англоязычной литературой, есть большой магазин с польской литературой, есть либрари, ну вот название книжного магазина Квебека, например, недалеко отсюда. Там огромный русскоязычный книжный либрари The Globe. Да. Да. Огромнейшее здание. На правом берегу. Помню, в один из своих первых приездов в Париж, значит, я иду по Парижу, ничего, как говорится, не предвещало, и вижу просто на противоположной стороне огромную вывеску цитаты «Бегущая строка» русского какого-то стихотворения. Что-то вроде «Так не могло дольше продолжаться, и шла война, и шел век». Я просто думаю, так, еще раз, я точно в Париже, потому что тут бегущая строка просто на огромнейшее здание. А только что я шла по бульвару Сталинград. Да. Или Севастопольскому. Да, на русском языке. И я зашла туда, а это оказался, вот первый раз я просто так о нем узнала, самый большой русскоязычный книжный в Париже. Да, интереснейшее место, там 3 этажа, там проводятся лекции, музыкальные встречи, вечеринки, но это к тому, что да, книги примерно всех стран, на всех языках, отдельные книжные есть в Париже. Да, ну и если говорить, Франция действительно очень читающая страна, очень книжная страна, и они многое пишут тоже. Если возвращаться к моей диссертации, это тоже забавно, что французы пишут очень длинные многостраничные диссертации. Моя была не такая, то есть я писала на французском, и я не прямо его с детства изучаю. Я медленно писала эту диссертацию. У меня получилось на 40. Получилось коротенько, страниц на 400. У моего научника на 1000 страниц диссертации.
То есть им есть что сказать. И, в принципе, у французов есть такая некоторая склонность к самовыражению, к такому ораторству. Если вы тоже будете учиться в университете или у вас есть французские коллеги, вы замечаете, что иногда вот у них так, надо вот рассказать, я встал и такой пошел, и все должны угу, угу. Вот на диссертациях то же самое. Слушай, пойдем дальше, посмотрим, какие вообще есть книжные. Эту тему продолжим, она очень интересная. Но перед нами еще один большой книжный магазин, знаменитый вот своими большими книжными развалами. Жибер Жозеф, да. И на самом деле это даже не один, а 3 книжных. Мне нравится во Франции то, что ребята очень внимательно относятся к детской литературе. И то, что здесь для деток, здесь принято читать. Видишь, сразу взяла Black History, но сразу популярно все рассказано. Не, ну я знаю, что ты сама мама, и ты, в принципе, с другими родителями много общаетесь, и знаешь, что все читают. То есть это не какая-то экзотика, читают все. Это норма читать. Да, и здесь, более того, здесь, ну, я родила ребенка в Австрии, например, а потом мы переехали вот с ним маленьким во Францию. Я удивилась, что на французских детских книгах не пишут иногда рекомендации по возрасту. То есть, в принципе, предполагается, что ну, с самого рождения можно все читать. Да. Любые детские книжки. Стихи Пастернака можно читать уже с рождения. Но более того, как-то мы пришли в центр материнства и детства, ну такой социальный центр поддержки матерей. Да. И там была специально обученная женщина, которая называлась, кажется, лектрис. Ну, то есть она была специалист по чтению книг детям. Да. Она приходила специально в этот центр раз в неделю, чтобы почитать какие-то книжки. И она говорила, что ну, это просто сам навык чтения книг, он способствует развитию грамотности и вообще всем очень полезен. Вот, поэтому, ой, да, можно с Иисусом познакомиться. Познакомиться с Иисусом сегодня. Через книжки вообще очень много с чем познакомиться. Да. Вот, можно с жизнью Луиса XV познакомиться, можно с Иисусом, можно с черной историей. А это уже вот практически комикс, мне кажется. Да. И это как бы тоже огромная любовь французов. Ну. Давай про них расскажем, потому что многие ребята, когда приезжают в Францию, в том числе я, они недооценивают огромного влияния, которые даже не комиксы, как по-французски мы правильно скажем. Bande dessinée. Ну, bande dessinée, да. Ребята, никакие это не комиксы, это bande dessinée. А на где-нибудь есть тут отдельный стенд, где можем показать? Ну, вот, мне давайте кажется, прям внутри там можно зайти посмотреть. внутрь. Bonjour. Чтобы понять масштаб, в комиксах можно напечатать все. Можно историю изучать по комиксам, можно историю искусства изучать по комиксам, классическую литературу переделать в комиксы. Ну, есть классические сюжеты, именно комиксы, изначально, да, которые были комиксами, Астерикс и Обеликс, Тинтин. Так вот, что я начала говорить, что именно только по приезду во Францию я оценила масштаб того, насколько здесь книги даже менее важны, менее, скажем так, я меньше замечаю, как там бойфренд, семья, его друзья читают книги. Мы, если с ними гуляем, они обязательно купят себе bande dessinée, обязательно, и вечером буду читать bande dessinée. Ну ладно, может, и это как-то характеризует плохо моих друзей, но они все покупают себе только bande dessinée. Я не видела никогда, что кто-то из них себе купил книгу. Я им покупаю книги, а они покупают себе вот это. И каждый раз, когда я по привычке называла их комиксами, мне говорили bande dessinée, BD, пожалуйста. Никакие ваши комиксы, мы тут не в Бельгии с вами. Вот, привлекло внимание книжка. Это очень важно, что мы не в Бельгии, пожалуйста, не обижайте французов. Если это тоже комикс, это очень забавно. Huis clos — это вообще название пьесы Сартра с закрытыми дверьми. И мне кажется, это вариация на тему, ну, вдохновленная Сартром. То есть это явно не сюжет Сартра, но что-то, в общем, отсылающее что-то туда. К тому же уровню мрака. Да, синдром Дейтали. Я же тебе говорю, эти все книги, ну, знаешь, они с картинками, поэтому, наверное, люди то есть это реально не столько даже для детей, сколько, ну, для взрослых, ну, или как это... Kid Adult. Да. Но при этом облегченная, потому что, да, знакомый нам. С картинками, потому что более развлекательный формат. Хотя, не знаю, мне лично, как человеку, прочитавшему много классической литературы, очень тяжело дается. Именно. Я небольшой любитель, к ним, очевидно, нужно привыкнуть, поэтому на купленные bande dessinée я, например, дома не претендую.
Ну что, дорогая, у нас тут канонический вид. Мы с тобой сидим просто как две студентки. Ни одна из нас в Сорбонне не училась, но мы расскажем. Сами не учились, но расскажем. Вот, потому что, ну, все равно ты получала образование высшее во Франции, писала. Да. Расскажи, пожалуйста, как тебе было опытом быть студентом во Франции? Понравилось тебе, раз уж мы в студенческом районе, раз уж мы, да, вот на здании главной Сорбонны? Не, ну, было хорошо, быть студентом вообще хорошо. Вот, но то есть были интересные вещи, да, начиная от того, что действительно, ну, я училась на гуманитарном факультете, на словесности, и да, я поразилась тому, сколько все читают и как много все читают, потому что, ну, я в России тоже училась, и там тоже нужно было много читать, Да. но как-то вот прям с таким рвением, как будто бы люди не читали. Да? То здесь как-то больше, чем даже в Питере. Ну, может быть, да, Да. было ощущение, что да. Если что, мой спикер в этом видео открыто заявляет, что в Париже читают больше, чем в Санкт-Петербурге. Ну, Можете сказать, что у нас антипропагандистское видео или Европа пропагандистская? Ну ладно, давай Не, ну, дальше. имеет ли это смысл, это другой вопрос. Но, во-первых, да, больше читают, во-вторых, больше пишут. А французы, у них очень много письменных заданий. Вот это тоже было для меня, ну, таким отличием от русского образования, что здесь чаще всего экзамены это в письменном виде. Вот. И что еще интересно, то есть, ну, как бы почему французы вообще много читают, вот я размышляла над этим. Мне кажется, это глобально связано с картезианской природой мышления, вот не побоюсь это сказать, смотря на философский магазин «Блан». Ну, то есть Декарт, да, я мыслю, значит, я существую. Да. Французы очень рациональные люди, они стремятся все рационализировать. Мне кажется, Гермиона Грейнджер чувствовала бы себя здесь вот прям в своей тарелке, вот, что все можно понять по книгам, что, вот, не знаю, в русской культуре принято, что умом Россию не понять, французы все пытаются понять умом. Правда? Да, и это то, что ты особенно, конечно, замечаешь в университете. Ну, рационализация, 1, 2, 3, как бы все по как же пунктам такая разложить. утрированная романтичность, которая обычно на Францию навязывают? Нет? Она тоже очень рациональная, мне кажется. Рациональная французов. романтичность. Да, то есть об этом французы написали много книг. Они очень много вывели из этого теорий. Вот, вообще, в принципе, ну как-то рационализировать все происходящее, как бы вывести какие-то формулы, вывести какие-то большие теории, это очень по-французски, да. Правда? Да. Окей. Поэтому, ну, как бы там вот душой, если уж говорить о романтике, да, с душой отдаться другому человеку, там, типа, с всем сердцем и всем телом, это как раз очень по-славянски. Не по-французски. А французы, это, да, ну, типа, как бы целуют хорошо, но вообще-то надо мозг сохранять светлым. Ну, слушай, это уже больше похоже на такую протестантскую этику, это все-таки больше кальвинизм, Германия туда. Но ты говоришь, что и Франция тоже. Во Франции, мне кажется, ну, вот именно такой рационализм, он, может быть, еще больше начал брать верх после революции, как раз после французской революции, когда как раз все церкви, весь какой-то сложившийся уклад, да, уходящий корнями в религиозное мышление, он был просто снесен. Вот. И, ну да, возможно, вот как-то все тогда стало и развиваться. Хотя Декарт жил еще раньше. Понятно. Вот. Но вот то, что, да, французы много читают, много пишут и очень много раскладывают на пункты. И диссертации у них большие. Диссертации у них большие, и они тоже разложены по пунктам. Там все, вот они кажется, что ты это растекание мысли по древу, вообще нет. Слушай, ну то, что французы замечательные инженеры, это не секрет. Ну да, это то есть проявляется и во всем, но вот даже, казалось бы, в таких вещах, которые, ну, максимально не рациональны, типа философии или литературы, тоже рациональны. Да. Okay. Вот, так что Сорбонна в некотором смысле может быть символ всего этого. Ну, как минимум, точно колыбель французского образования, университетского. Знаменитая культура дебатов, споров, потому что это тоже одна, в принципе, из таких культурных особенностей нации, о которых вам расскажут на курсах культурной подготовки, если вы будете переезжать в какую-то большую компанию.
что культуры есть такая культура спорить, высказываться, и не обязательно спорить, а вот обсуждать, дискутировать. Это Дискутировать. откуда? Но мне кажется, это тоже из университетской культуры Франции. Здесь достаточно рано появилось университетское образование. Вот. И, ну да, это что-то такое вот как бы немножко светское образование, вести дебаты. Вот. Но, в принципе, это очень свойственно французам и сейчас. Вот до сих пор, да, вот собраться и подискутировать на какую-нибудь тему. Но не секрет, что у французов очень сильная философия, и вот если у нас, например, в России, в Беларуси у нас в основном упор делается, ну то есть вот словесность и умение размышлять происходит через обучение литературе. Да. Мы изучаем литературу, классические тексты, а французы делают это через философию, и поэтому это тоже определенно накладывает. То есть не через художественную литературу, а да, через философию. У них меньше уроков литературы, но у них вот очень рано начинаются уроки философии, и когда они действительно вот на такие абстрактные материи начинают в школе уже дискутировать. Вот. И каждому мнению есть место. Ну, его надо аргументировать, да. Вот если ты его по пунктам разложишь, цельно выскажешь свою мысль, сформулируешь, вот, ну тогда да, конечно, твое мнение тоже будет иметь место. Вот это вот очень важный книжный магазин, как раз философский, книжный, находящийся рядом с Сорбонной. И, сюда, мне кажется, заходил любой студент Сорбонны, и вообще, в смысле, любой студент, который когда-либо бывал в Сорбонне. Я, например, тут участвовала просто в конференциях, вот, и знаю, что, вот все студенты, они сюда ходят, знаковое место. И здесь тоже проходят разные события, беседы, дебаты и прочее. Вообще во Франции до сих пор сильна культура кафе-фило. Это философские кафе. Они могут быть в книжных магазинах организовываться, либо, действительно в кафе. Да. Такие собрания, где люди... Филологические кафе. Философский, скорее. Фило это философский, да. Но есть еще и кафе литераire, там будет литературные. Но вот кафе фило это вот действительно что-то очень специфичное, где, допустим, выбирают какую-то максимально широкую тему, типа там деньги, любовь, не знаю, там романтическая любовь. И вот все люди, собственно, как бы на эту тему высказываются, начинают спорить. Это могут быть люди с разным бэкграундом, не знаю, там, условно, просто человек там, с каким-то личным опытом, либо студент философского факультета, у которого будет там очень много разных ссылок на разные работы. Вот. И вот завязывается беседа какая-то. Такой тип развлечения, очень по-французски. Да, замечательно. Я думаю, моему проживанию спокойному во Франции способствует то, что я в университете преподавала дебаты. Я вела секцию по дебатам, и, в принципе, я ездила на соревнования по дебатам, поэтому умение принять любую точку зрения в споре и ее же аргументировать, я, в принципе, этому училась. Возможно, это из моих причин, почему мне здесь комфортно. Французский способ аргументации, на самом деле, тоже очень известный. Это тезис, антитезис, синтез. Расскажи. У тебя любая статья... Тезис, антитезис, синтез. Да, практически любая статья, практически любое сочинение по литературе, вообще любое домашнее задание, которое ты будешь делать письменное, оно будет строиться по этому принципу. Ты выдвигаешь одну идею, дальше ты даешь ей идею, которая как бы противоречит, и дальше ты делаешь из этого синтез. Вот эти три кита, на которых держится реально французская мысль. Вот это то, что в тебя вдалбливают вот с самого первого года, когда ты как иностранец заходишь во французскую систему. Это то, как должны выглядеть твои сочинения, твоя диссертация в итоговая. И это то, как выглядит, в принципе, любая аргументация француза, мне кажется, в беседе, образованного француза, вот то, как он будет строить свой аргумент в дебатах и вообще в беседе. То есть вести свое мнение, потом, если так, мы на такой более светский язык переложим, ты озвучиваешь свое мнение, потом ты озвучиваешь предполагаемые контраргументы, чтобы в итоге прийти к выводу, что ты была права. Или как бы с оговорками, да, вот сказать, что должно быть в итоге на контраргументы, моя первичная позиция главная и единственная верная. Я шучу, на самом деле. Либо наоборот, либо, допустим, вот я изначально думал так, потом я узнал вот это, конечно, и, соответственно, истина, она где-то здесь посередине, то есть синтезировал. Конечно, да, я как раз-таки, это была шутка насчет того, что и в итоге я права, потому что я думаю, мне кажется, из умений коммуникации, что
так по-современному выражаясь, французы в компромиссы умеют. Умеют. И я думаю, что это как раз-таки вот исходя из определенной научной базы, аргумент, контраргумент, синтез, вот так и рождается способность прийти к синтезу. Да. Компромиссу. Кто это? Огюст Конт, ну, это большой французский мыслитель. Это тот, который с накрашенными губами? Нет, я думаю, это тот, который вот самый высокий. Ну вот про живые мероприятия я знаю, что, собственно, где мы с тобой познакомились, это когда я пришла к вам на ваш проект «Пена дней». Потому что я заинтересовалась ребятами, когда они рассказывали про то, что они делают проект, посвященный литературе. А ты со своей подругой Дариной делаешь проект, посвященный литературе и шансоны в Париже. Вот я пришла на лекцию. Лекция у нас была на Монмартре. Рассказывали вы про шансонье, про первые кабаре. Так что, если понравится это видео, обязательно мы расскажем про кабаре, про музыкальный Париж тоже. Расскажи про свой проект «Пена дней». Как был образован? Да. Мы с подругой решили сделать как раз проект про литературный Париж, потому что мне кажется, что в принципе про Париж чаще говорят как про город музеев, про город художников, да. И больше внимания уделяется именно вот, визуалу. А про поэзию и про писательство обычно говорится чуть поменьше. Вот мы решили немножко это исправить. У нас русскоязычный проект, где мы рассказываем про важных писателей, поэтов и шансонье на русском языке для вот, русскоязычных жителей Парижа. Но, возможно, не только Парижа, будем вот в онлайн тоже выходить скоро. Супер. Вот. Ну и как бы вот мы сейчас пришли на тоже довольно знаковое место, связанное с поэзией. Какая красота. Мы видим заголовок, да, «Le bateau ivre», «Пьяный корабль». Пьяный корабль. Артур Рамбо, один из великих проклятых поэтов, так называемых. Проклятые поэты. Да, вон там за нами церковь Сен-Сюльпис, перед которой проходит Marché de la Poésie. Да. И после одной из таких ярмарок, собственно, здесь на стене, между прочим, Министерство налогового ведомства. Это стена Министерства налогового ведомства? Да, да. И здесь просто взяли и написали... литература, о боже, вот это Париж, о котором мы мечтаем. Налоговое ведомство, и на ней проклятый поэт. 25 четверостишей, 100 строк. Каллиграф расписал тут 100 строк вот на всю стену. Да. Не очень понятно, почему это стихотворение идет справа налево. Ну, то есть вот начинать надо читать здесь, да, и дальше двигаться туда, туда. Супер интересно. И Рембо это такой, ну это проклятый поэт, то есть это конец 19 века, это что-то, да, рядом с Верленом, с Бодлером, вот из этого ряда. Но при этом Рембо это икона и кумир студенческой молодежи 60-х годов, 68-го года. Правда? Да. Вот, они все читали Рембо, и это, в принципе, объясним почему. Почему? Рембо это просто легендарный такой персонаж, он сам по себе интересный как персонаж. Да. Он начал писать в 15 лет. В 21 он отверг литературу, уехал в Африку, Азию, ну тебе он должен понравиться. Он уже 15 лет отверг литературу. Да, то есть он такой очень мифический такой персонаж. Его стихи, они вот, ну, очень мало было опубликовано именно там при жизни, как-то, ну, типа записано именно в книгу стихов. Неизвестный. Относительно. При жизни относительно был неизвестный, но сейчас очень известный. И как бы его стихи собирали там из писем кому-нибудь, ну то есть вот как бы его вот этот корпус собирали. Да. Вот, но вот «Пьяный корабль» одно из самых известных стихотворений, там существует в нескольких переводах на русский язык. И он рассказывает про корабль, который, значит, потерял управление, значит, всю его команду повесили, какие-то индейцы. И это очень символично, именно такое стихотворение. Да, на налоговом ведомстве. И вот его мотает по всем волнам абсолютно, без руля, без какого-то... Это какой сарказм. Ну, какая посторонняя. Я все еще, да. Что-то в этом есть. Но мне нравится вот это вот, безусловно, то, что в Париже находится место вот такому.
И Это просто поаплодировать. Ну, это посторонняя плюс смелость. и плюс вот какой-то, ну, действительно такой романтический, поэтический какой-то шарм. Хорошо, значит, корабль тонет. Корабль, он не тонет, он именно что его Шторм, болтает шторм, да. по волнам, он Да. заброшен, оставлен всеми, его никто не ищет, его просто вода максимально там Заливает, разъедает, да. заливает, да, и он уже весь практически сгнивший, но его все равно мотает. Этот корабль видел то, чего не видели другие люди, он видел невероятный рассвет, он видел мир в самом лучшем виде и в самом худшем виде, ну, то есть все прекрасное и страшное. И это такая, ну, метафора, соответственно, вот свободного поэта. Рымбо еще, у него была своя, как бы, идеология, как надо Да. писать. То есть он говорил, что поэт должен быть провидцем, что он должен все отринуть от себя, и он, А ну, как быть бы, бедным должен все быть. пережить на себе, Ага. вообще, ну, не столько бедным, сколько просто, ну, вообще не привязанным ни к чему. Мгм. То есть это поэт, это Ну, обычно прежде это значит всего бедным. жизнь художника, не столько даже его напечатанное творчество. Мгм. Это идея Рэмбо, и она, конечно же, становится очень популярной у Это очень молодежи романтичная идея, 60-х. Да, это конечно. именно что романтизм, Это такой романтично. голый романтизм, но жестокий романтизм, революционный. Что поэзия это не хобби, это не то, что я монетизирую, это то, как я живу. Да, это то, как я живу. Вот. Давай пройдемся, мне кажется. Ну, вообще, из того, что я читала, то есть ошибка каллиграфа, что он начал писать стихотворение там, и потом понял, что места не хватит, и пошел туда. Да, ты думаешь, Но это было действительно сделано? очень странно. Но в описании проекта сказано, что, мол, как бы ветер уносил вот с той площади, где А что наша ему доля еще поэзии сказать? был, да, вот а-ля к Люксембургскому саду. Начали оправдываться, да? Да. Что кто-то профокапился. Ну, Да. в любом случае, замечательно. Замечательное произведение и романтизм. Вот именно такие места, они же очень трогают за душу, потому что именно здесь, ну, кажется, что, знаешь, ну, вот это про тот вопрос про современность. Она еще есть или уже вся ушла, то есть Париж, он такой до сих пор, или это все в книгах. Ну, мне кажется, вот здесь вот, он кажется, что и современный Париж, Ну да. Ну, и то есть, романтичный, и бодрый, и может шутить. Но это же смешно. нет, ну это и смешно, это и дерзко. И Ну, то есть, дерзко. с одной стороны, это, безусловно, и государственная политика. Ну, ты не можешь без разрешения государства просто взять и напечатать что-то на стене ведомства. С другой стороны, ну, это школьное произведение. Ну, то есть его учат там в школе наизусть, например. Ну, или отрывками учат наизусть. Проходят, по крайней мере. Вот. Но, с другой стороны, это все-таки какой-то дух. Ну, это работает в обе стороны. Как бы. С одной стороны, увлечение поэзией работает на то, чтобы это появлялось на стенах города, и то, что город этому потакает, этому способствует, как бы, В тоже Петербурге влияет. что бы ты написала на здании налогового ведомства? Кого бы ты процитировала? Лермонтова, Мцири? Да, мне кажется, Лермонтов, Цирин, во-первых, Лермонтов вообще не жил в Петербурге. Не, ну надо тогда уж Пушкина, конечно, и надо какую-то очень дерзкую его эпиграмму или какое-то очень дерзкое его политическое стихотворение. Но, может быть, даже и этого уже было бы недостаточно. Мне кажется, когда можно будет, надо писать уже какие-то совсем матерные стихи, ну, не знаю, или что-то совсем отлетевшее, не знаю, Хармса. Пригова. Или матерные частушки? Ну, да, или уже совсем туда. Вот. Максимально на контрасте. В максимальном контрасте, да. И тогда, возможно, пойдет тоже слава, как о смелом, поэтичном городе, который до сих пор продолжает быть смелым и поэтичным. Да. Но ты знаешь, вообще, вот этот проект, это голландский проект. Ага. И изначально вот так печатать стихи на стенах стали в городе Лейден, нидерландском. Окей, да, Вот. И слышала. начали они, кстати, со стихотворения Марины Цветаевой. Правда. Вот такой интересный факт. Она разве там жила? Она же тут в Нет, Париже это жила. просто отдают дань, как бы, ну, памяти поэтам. Просто вот такой проект за поэзию. То есть в Нидерландах опубликовано стихотворение Марины Цветаевой в ее родном городе. Ну, в каком-то Опубликовано публичном ли месте, да. стихотворение Марины Цветаевой, не уверена. Не уверена, что в России она где-то опубликована на стене. На стене. Ну, нет. Короткевича тоже в Минске нигде не опубликован на стенах. Только частные книжные там разрешают себе написать какую-то цитатку. Ну, что имеем, так Что сказать. имеем, да.
Слушай, замечательное произведение. И главное, знаешь, не туристическое. Я не вижу здесь большое количество людей. Во-первых, да. Во-вторых, я не видела эту стену ни одного блогера. К вопросу о том... Мы не видели эту стену ни у одного блогера. То есть, пожалуйста, достаточно нишевый с вами опыт сегодня. Да-да-да. Узкий, нишевый. Будет здорово, если наше видео посмотрит достаточное количество людей, и потом все будут сюда приходить и говорить, а вот такая вот стена, либо то Ира. Да. Ну вот, кстати, есть такое кафе «De la Mairie», старинное кафе на площади Сен-Сюльпис. То есть это 6-й округ Парижа. И вот это кафе, это как раз такое одно из кафе «Фило», где проходят периодически такие дебаты, да, философские. И здесь же бывают и литературные разные чтения. Вот. Раньше Кафе «De la Mairie». они проходили каждый вторник, сейчас в Париже. Вот. Ходишь? Нет, на самом деле, вот здесь не была ни разу. Да. Дорогая, мы с тобой в культовом месте. Кафе де Флор. Кафе де Флор. Кафе цветов. Ну, кафе Флоры, на самом деле. Мы в Сен-Жермен-де-Пре. Это такой буржуазный, красивый район. Да, сейчас очень дорогой, очень буржуазный. Такой вот французский, парижский, как люди себе его представляют. Ну и причем вот это кафе, оно популярное. То есть у нас сегодня такой микс из более и менее популярных мест. Вот это место, оно такое есть в путеводителях. Но расскажи, почему, для тех, кто не знает, чем место популярное, чем известно. Кто тут сидел, кто тут чай, кофе пил. Историческое место и, наверное, самый популярный человек, который тут пил кофе, это Жан-Поль Сартр, который жил буквально неподалеку с видом на аббатство Сен-Жермен-де-Пре, которое тут тоже рядышком, и спускался в кафе работать, потому что он жил у мамы. У мамы. Места было мало. И ему нужно было спокойно это нормально по-парижски, работать. так, места мало, Да. И тогда это кафе было просто 9 кафе. квадратных метров, но это Типа уже того. тогда были квартиры по 10 квадратных метров. Вот. Еще он вообще по профессии был школьный учитель, и здесь он встречался с учениками, чтобы с ними вести как раз те самые дебаты, например. Преподавал он философию. В школе? В школе, да. Вот. Поэтому... Даже не в университете. Не в университете, именно в школе, Да. то есть, типа в старшей школе. Ну вот, в каком-то смысле он завел такую традицию вообще, ну типа убрать дистанцию учителя и ученика и просто свободно в такой неформальной обстановке разговаривать о философии со своими учениками. Ну, я бы хотела, чтобы наши преподаватели и так делали. Возможно, мы бы посещали бы больше занятий, если бы они проходили в кафе. Да. Продолжай. Значит, Сартр тут, потому что нету места дома, приходит в кафе. Что он тут пишет? Ну, он тут много над чем, мне кажется, работал. Ну, как бы в основном, то есть в первую очередь здесь было место встреч, во-вторых, да, место для работы, когда было поспокойнее. Второй человек, наверное, кто еще сюда ходил из знаменитостей, ну, это, собственно, Симон де Бувуар, понятно, она тоже тут работала, жена Сартра, его партнерша. Merci. Шоколад традиционель. У них прямо вот их фирменный шоколад подают, он у них очень вкусный. Отлично, мы заказали специально со сливочками. Чтобы было красиво. Он прямо в кувшинчике, такой горячий шоколад подается. Да. Как пахнет прекрасно шоколадом. Да, видишь, кофе И это тоже кофе в стаканчике, вообще. в кувшинчике. Ух ты, как красиво. Интересный факт, что здесь до сих пор приносят стаканчики для воды на блюдечках. Да. Потому что исторически, ну, здесь пили в основном не воду, а разные Алкогольные, горячительные, напитки, да. которые философии помогают. Помогают размышлять, да. Помогают размышлять, помогают думать. Потому что до сих пор, да, такие брендированные, оригинальные. Да, ну и официанты считали, ну вот, чтобы чек выписать, они считали по количеству пустых стаканов на столе. То есть где-то Вот. так зубочистки считают, сколько вы съели тапос в Испании, да, здесь считают, сколько вы выпили стаканчиков. Ну, слушай, я вот, правда, кстати, такой подачи нигде не видела. Она супер оригинальная. То есть обычный кофе аланже,
Ну, то есть обычный самый кофе, который ты заказываешь везде во всех парижских кафе. Приносят в таком миленьком. Ну, это туристическое место, здесь все в 2 раза дороже, чем в обычном парижском кафе, но в целом атмосферное место. Ну, чтобы вдохновиться Сартром, если вкусный шоколад, если еще и вкусные будут сливки, то это то, что надо. Блин, как красиво. Да, неплохо так можно обсудить литературу. Да, хорошо, значит... Сартр, Симон де Бувуар, еще, наверное, стоит отметить Бориса Виана. Борис Виан тут тоже сидел. Да. Ну и Альбер Камю тут тоже сидел. Это действительно было место больше тусовки. Интересно, что недалеко находится другое, тоже туристическое знаменитое кафе Le Domago. Еще более знаменитое место, да. То есть... Оно еще раньше, то есть до Сартра стало местом сборища интеллектуальной тусовки. Вот. Но когда началась война, то немцам та терраса очень понравилась, потому что она под солнышком, они приходили туда сидеть. И чтобы как бы рядом с ними не сидеть, тусовка Сартра переместилась вот в соседнее кафе, и она стала в итоге более популярной. Да. Ну, супер, давай будем наслаждаться нашим горячим шоколадом, пока он горячий. Давай. Ну, слушай, на самом деле, чем Сен-Жермен известен первоначально и на данный момент, то, что тут до сих пор самое большое количество издательств. Это историческое место, где было скопление разных издательств и книжных магазинов. Да, Мне кажется, Сартр этому только поспособствовал, потому что если когда литературный появился еще и квартал Сартр, студенческий, то и издательство. То есть тут студенты и издатели. студенты недалеко, да, то есть студенты в 5-м в латинском квартале, а это уже 6-й Сен-Жермен-де-Пре. Да. Вот, но они тут недалеко, и, ну да, когда Сартр еще начал тут устраивать тусовку, то все вообще сюда переехало. На Сен-Жермен-де-Пре до сих пор, ну вот в этом районе находится главное французское издательство Галима, их офис находится здесь. Вот. И есть забавная история про Бориса Виана, писателя, который дружил с Сартром, Камю и, в общем, в принципе, был схож по с идеями с ними. Он свой первый, самый знаменитый роман «Пена дней» В честь чего назван ваш... в честь чего мы назвали наш проект, да? Да, «Пена дней», да. И в честь чего, кстати, назван книжный магазин буквально рядышком. Он называется «Пена страниц», «L'écume de page». А что сейчас не «Пена дней»? Да, это, в принципе, такой общий «Пена дней», да. Все «Пена дней». Да. Хорошо, Вот. что за анекдот? Он писал свой роман для конкурса издательства «Галима». Да. Но там, в общем, сложная была политика этого конкурса, и он его не выиграл. И в итоге он пошел в другое маленькое издательство, которое было скорее такого правого толка. И там, в общем, назло всем, опубликовал другой роман под псевдонимом. И это был очень скандальный роман, как бы такая немножко, ну, как бы черная литература, криминальное такое чтиво. Да. И он его опубликовал под псевдонимом, там была вообще все такое очень Ну, все, что мы любим, да, все, что... И все полюбили, Ну, да, понятно, все начали покупать. потому что это наше такое внутреннее, то, что нам нравится. Да. Когда выяснилось, что это один и тот же человек, то есть А у него карьера... такая позиция интеллектуала, да? Интеллигент. Ну, он, в принципе, был интеллектуал, интеллигент. Нет, он был тусовщик в целом, но как бы все-таки интеллектуал. Ну, репутация, да, такая интеллектуала, философа. Да, просто вот те романы, которые он выпускал под своим именем, они очень сильно отличаются от того, что выпускалось под псевдонимом. Но он разрешил своему второму «я» выйти, своему альтер-эго, В каком-то смысле, выгулял да. его, Ну, да. и это альтер-эго его съело на самом деле, потому что когда выяснилось, Да, что что вот это эту он. порнографию написал на самом деле тоже Борис Виан, а не некий Вернон Салливан, американский выдуманный писатель, Да. то это, конечно, поставило крест на его литературной карьере при жизни. Правда? Его уже точно не публиковал Галимар, и слава к нему пришла уже после его смерти, через 20 лет, как раз в 60-е, когда все прочитали «Пену дней», получили от нее огромное удовольствие. То есть, казалось бы, такая, невинная шутка, то есть, мало ли в каком стиле могу написать. Ну, это был очень скандальный роман, там реально, это был порнографический сюжет.
сюжет, где, в общем, человек с какой-то частью черной крови негритянской, но выглядящий примерно как белый, начинает мстить белому населению Америки, все в Америке происходит. Вот, и он там спит с двумя сразу белыми богатыми девушками, а потом жестоко их убивает, и все это описывает. В общем, ну, то есть максимально, на самом деле, бульварный сюжет. Да. Такой вот просто вот, чем хуже, тем лучше. И он очень хорошо зашел такой публике, вот просто как вот есть и выбрать. Тиражи же повесили. Тиражи были большие, да. А издательство все равно сказало, больше этого не публикуем. Да. Ну вот... Но это же лицемерие. Ну хорошо, зашло публике. Ну это вот такая скучная, да, политика издательства. Ну то есть при всем уважении, то есть основное главное издательство «Галимар» не могло публиковать вот эту книжку. С репутационным провалом автора. Да. Зато второе издательство, да, у которого он печатал вот бульварную книжку, она, конечно, заработала немало денег. Вот, да. И что, вы больше не публиковали? При жизни нет. Ну, уже после, да, его, конечно, опубликовали все его романы, но при жизни у него, по-моему, только 2 книжки. Еще мы делаем вывод, что репутацией нужно заботиться всегда. И во все времена репутация личный всегда бренд шла впереди нас. Символы весны. Такое античное. Вот меню. Это меню Café de Flore, которое сделано под обложкой, которая, ну, максимально напоминает классические издания издательства «Галимар». Вот у них есть серия, где они выпускают все, ну, самые важные произведения французской литературы. Вот. И это такая вот максимально лаконичная серия с красными заголовками. Вот «Café de Flore» сделала такую обложку. Красивая. Завтрак 130 евро на одного человека. Petit déjeuner une personne 130 евро. Petit déjeuner 2 personnes 215. Ну, тогда-то у них хотя блин. Причем тут не включен алкоголь, Но вода, это тикап. Нет, у нас просто Это какой-плейт? У нас просто напитки. Ну, просто Мы так интересно, не да. разоримся. Я не так давно тут была. У них, кстати, есть свой приз Да. Café de Flore, и они вручают его вот книжкам, видишь, вот О, там, давай в том числе покажем. издательство «Галимар». Да, разным издательствам. Так, что у нас было из последнего? Дюнадю, Сток, Монтагю. Ну, здорово, да. Лина Томб, вот, может быть, она достаточно О, известная на том я такая. читала, да. Очень интересно. Мишель Ульбек. Просто так неузнаваемо пишется на французском. Да? Вы знали, что Уэльбек так пишется? Le sens du combat. Смысл сражения, суть сражения. Слушай, ну у нас такой разговор, раз уж зашел о личном, разреши задать тебе личный вопрос, такой почти интимный. Потому что, знаете... Моя любимая книга. Ну, примерно туда. Это на самом деле очень личный вопрос. Он гораздо больше нас характеризует, чем многие вещи в этом мире, потому что чтение это очень интимный процесс и личный. Это очень дает на тебе слишком много информации. Если книга, которая на тебя повлияла, возможно, предопределила твой выбор в учебе, либо, в принципе, после прочтения которой или автор, столкнувшись с которым, ты немножко изменила взгляд на все. Книга, либо автор, которые взяли и изменили жизнь. Есть конкретные книги, которые на меня повлияли, и в целом чтение книг определило, можно сказать, Твой жизненный мою путь. судьбу, да. Да, твою судьбу. Хорошо, будем глобалистами. Чтение книг определило мою судьбу. Все, я выношу в заголовок. Так я переехала в Париж, потому что стала читать книги. Но ведь это правда. Это абсолютно точно Ты правда. переехала в Париж, потому что очень любила книги. Да, я Это сделала... мы вынесем на заголовок. Изначально мое первое образование журналистское. Да. Я училась на журфаке, и там было много таких достаточно, на мой взгляд, бесполезных предметов, типа там теория журналистики, история журналистики. Вот. Но единственный свет в этом царстве для меня были уроки по зарубежной литературе. И там для меня открывался просто какой-то бесконечный мир. И, наверное, я назову две
такие два направления, которые на меня больше всего повлияли. Это как раз экзистенциализм, то есть Сартр, Камю, и, собственно, вот Собственно, здесь. да, вот, да. А второе – это магический понятно. реализм. Ну это ко мне, Это к себе, да. потому что это Латинская Но Америка. это в первую очередь игра в классике Хулио Кортасара, и там половина действия происходит в Париже. Там главный герой все время гуляет по Парижу, он как-то теряется, ну, вот такой очень игровой, немножко нереальный Париж. Он оказывается то здесь, то там, всё Книга время везде непростая, теряется. ее нужно, я начала читать и поняла, что надо немножко отложить, отлежаться. Она непривычна для прочтения тем, что она не имеет некоторой хронологичности определенной, она хаотична, поэтому, возможно, стоит читать в каком-то определенном состоянии духа, так скажем. Да, абсолютно, точно. Вот. Но Значит, у неё есть заданный экзистенциализм порядок. и магический реализм. Да. Интересно, два достаточно разных направления. Да, и я помню, когда я читала, собственно, книжки, еще будучи в Петербурге, я тогда жила в комнате в коммунальной квартире на Васильевском острове. Я читала Классика. книжку, да, и думала, а хорошо было бы в жизни жить в Париже и, например, быть литературным критиком. Но я подумала, для этого надо знать французский, я тогда еще не учила французский. И, ну, как-то это совсем казалось далеко от того, вот где я, а где Коммуналка критики в да, Париже. да. Вот. Где я в коммуналке в Питере на Васильевском острове и где Да. жизнь в Париже как книжный критик. Ну да. Ну, И вот ты книжным здесь. критиком я не стала, но я Ну. рассказываю про литературу. Ты У меня проект получила PhD. литературный, PhD по литературе, да. Ты не просто и- критик, сама так провозглашенный, ты человек, который получил полностью официальное, ну, более чем... Ну, критик — это что-то особенное такое, Да, то есть я конечно. именно литературовед. Да, литературовед, безусловно. Хорошо, значит, немножко про эти жанры, как они тебя определили. Хорошо, экзистенциализм. Почему? Это про то, ну, это же всегда про то, как мы читаем, правда? То есть, что мы ищем в литературе. Вот я, например, в литературе ищу забвение. Я читаю исключительно ради наслаждения слогом. Мне практически не важен сюжет. И я наслаждаюсь непосредственно и исключительно грамотно, красиво построенными фразами. Я из тех, кто читает с карандашом. Мгм. Я из тех, кто всегда подчеркивает, записывает мысли в Странички блокноте. загибаешь? Странички не загибаю, но то, что книга должна быть мной прочитана с карандашом, это привычка мне полученная в школе. Я очень благодарна учителю русской литературы. Спасибо вам большое, что сказали. Я помню, кстати, наша преподавательница в школе по русскому языку и литературе, она говорила, я буду считать своим достижением, если по завершению школы вы будете читать книги с карандашом в руках. Я запомнила ее эти слова. Именно так я читаю книги. Это я к чему? Для меня важна форма. Сюжет практически не важен. А для тебя? Ты читаешь для чего? Я, чтобы забыться и насладиться строем мысли. Ты знаешь, наверное, я вот не преувеличу, если скажу, что я читаю для того, чтобы найти ответы на жизненно важные вопросы. И для меня действительно многие литературные произведения во многом, ну, оказались какими-то главными источниками жизненного опыта, что ли, каким-то, ну, вектором в принятии каких-то важных решений. Ну, они определили, наверное, некоторые принципы моей жизни. В частности, например, я не знаю, экзистенциализм — это, да, что очень внимательно делать жизненные выборы. Потому что, ну, экзистенциализм, он прежде всего про то, что ты на самом деле каждый раз активный участник своей жизни. Ты делаешь выбор в любой ситуации. Ты как бы выбираешь какое-то, ну, какое-то решение, идти туда или сюда, делать или не делать. Да, не быть человеком, который плывет по течению. Экзистенциализм — это про активное принятие участия в собственной судьбе. Да. Ну, либо, ну, как бы, экзистенциализм утверждает, что Бога нет, и, соответственно, человек на самом деле, ну, то есть никакая судьба ему никем не предопределена, он исключительно сам решает. И, ну, когда ты действительно эту идею на себя как бы примерил, то в какие-то конкретные моменты ты ощущаешь как будто бы больше ответственности. Вот. Это, пожалуй, действительно то, что я взяла именно из книжки. Но экзистенциализм — это очень философское направление в литературе. Да, безусловно. Мы остановились у этого места. Почему? Это
отель Луизиана. Ну, выглядит так скромненько, если честно. Сейчас это скромненький, ну, может быть, не самый хороший отель, но там до сих пор есть комната, в которой жил и работал Сартер. Да. То есть он снимал отдельно комнату, чтобы сюда тоже уходить работать от своей мамы. Понятно. У него было несколько точек, да. В кафе «Де Флёр», и потом он шел сюда работать. Да. Здесь долго снимала комнату и жила Жюльет Грико, дива Сен-Жермен-де-Пре и одна из таких, ну, див французского шансона левого берега. Что еще? А еще в 90-е годы сюда на несколько дней заехал один человек, который писал тут безвылазно один сценарий. За несколько дней он просто не выходил из комнаты, писал, вышел с готовым сценарием, и это был сценарий фильма Pulp Fiction, документальное чтиво. А человека звали Квентин Тарантино. Я только хотела нагнать саспенс, типа, пишите ваше предположение в комментариях. Серьезно, Тарантино написал тут криминальное чтиво? Ну, это легенда, конечно, но, легенда, скорее но в всего, любом так и случае. было, потому что по хронологии совпадает, да. Угу. Ну, внутри там сохранился какой-то интерьер? Ну, говорят, да, то есть, когда комнаты свободные, там есть номер, где жил Сартер, где жила Грико. Кстати, да. Собственно, вот самые известные посетители этого отеля. Симон де Бувуар, Жан-Поль Сартер, Борис Виан, Альбер Камю, Жюльет Бинош, кстати, из современных, да, Майлз Дэвис и многие джазмены тут останавливались, кто приезжал. Там Жюльет Грико. Пожалуйста. Ну и вон там внизу Квентин Тарантино. Где внизу? Вот тут? Вон там внизу, да. Смотрите, тут есть Квентин Тарантино тоже внизу. Bonjour. То есть, да, несмотря на то, что это вроде абсолютно не пафосный трехзвездочный отель, он такой очень спокойный, приятный, но если хочется вдохновиться духом, пожалуйста, всех прекрасных людей, которые здесь жили, можно снять тут комнатку, пожить в комнате, где жил Сартер. Например, да, если она свободна. Слушай, ну это место вроде не то, чтобы часто где-то фигурирует в каких-то путеводителях, то есть оно достаточно, не буду Не говорить, часто, я, честно говоря, не была ни в одном номере, но говорят, что, отель как отель. В общем, наверное, тот факт, что он находится на Сен-Жермен-де-Пре, делает его подороже. Вот, но... Ну, понятно, что самое главное в нем это его история и посетители, которые в нем пожить жили. в комнате, где жила Грико, например, мне было бы очень интересно. Конечно. Тем более никогда не знаешь, вдруг ты сюда заедешь и выйдешь с каким-нибудь очередным бестселлером вроде «Криминального чтива», да, или своей новой книги. Да-да-да. Супер. Ну, здорово, что нас пустили, очень приятные ребята, и разрешили нам тут поснимать внутри. Это один из самых знаменитых пассажей, да? Ну, я не знаю, самый знаменитый или нет, но один из самых красивых, да, пассажей. Очень красивый пассаж, действительно. Что такое пассаж? Вообще, для чего они были в Париже построены? Ну, есть разные пассажи. Здесь вот пассаж скорее выполняет функцию, что вот как бы просто способ подойти к черному выходу заведений. Ага. Вот, но, то есть как бы такой получается прогулочный сквозной дворик для прислуги. Вот. Но сейчас действительно очень симпатичная улочка, пассаж. Отлично. Пойдем туда? Да, пойдем. Само слово пассаж французского происхождения, по сути, пассаж просто проход. Проход, да. Ой, как здесь мило, после жары очень приятно. Да. Такие миленькие ресторанчики тут. Ну, сейчас это тоже одна из туристических улочек. Здесь сейчас все готовятся к обеду, потому что скоро 12 часов. Священное время, как мы Да, все знаем. да. Все уже просто потирают свои животики, начищают вилки, ножи. Да. Но сейчас мы подойдем, как раз, получается, это задняя терраса кафе Прокоп. Да. Еще одно историческое, литературное, важное кафе Парижа, которое открыто чуть ли не 17 века. Ага. Вот. И по легенде здесь сидели Вольтер, Дидро, Аламбер, и они тут, Дидро и Аламбер написали
или задумали большую энциклопедию, такой важный труд эпохи Просвещения. Да, понятно. То есть Вольтер писал труды Прокопия. Ну, они точно там заседали, дискутировали, работали. Да, и кафе, оно как бы вот стоит с 17 века, в 20 веке уже сюда тоже ходили Сартер, Бавуар, и есть даже фотографии, где вот они сидят там с Вианом и пьют вино, условно. Именно в Прокопе, да? Что-то обсуждают, да, именно из Прокопа. Ну вот он Вот, как раз мы сейчас и к нему подошли. есть, да. Да, ну вот здесь скорее портреты, да, вот Робеспьер, Бенджамин Франклин. У этого кафе есть разные награды, что это, в общем, историческое место, историческое кафе. Да. Эти пассажи имели еще одно важное значение, что в Париже был комендантский час, и гулять по улицам после определенного времени было запрещено. Вот. Но при этом молодежи, особенно в Сен-Жермен-де-Пре, очень хотелось тусить. Они тусили в погребах, и там в основном были джазовые клубы и просто бары. Вот. А чтобы, это, как бы, погреба позволяли убрать звук, шум. Вот. А чтобы их еще и не видели, они просто перекрывали пассажи, объявляли, что это частная территория, и сюда уже как бы немцы, проверяющие, не заходили. Спасибо тебе большое за сегодняшнюю прогулку. Показал нам много туристического, не туристического Тебе Парижа. спасибо. У нас разнообразные сегодня были места. Напишите, пожалуйста, в комментариях, если хотите вторую серию видео, где мы говорим про музыкальный Париж и про историю, и про то, чем живет современный музыкальный Париж. В кабаре будем ходить? Да. Так Сходим в что кабаре. обязательно пойдем в кабаре и в туристический, и в нетуристический. Что мы там наснимаем? Юля сказала, что знает много интересных мест. Так что пишите в комментариях, нужно ли про музыкальный Париж. А про литературный было супер интересно. Потому что, знаешь, он как будто еще существует, литературный Париж. Ну да, это действительно читающий Париж, это действительно что-то вот невыдуманное. И здесь много публикуется книг, здесь нет цензуры, здесь огромное количество книжных магазинов и издательств, и огромное количество приятных кафе, где можно засесть с книжкой. Социализироваться. Да, и социализироваться. Ну вообще Париж, его кафе, где можно писать, работать и читать, это тоже очень важная часть культуры. И даже сегодня те самые кафе, в которые, не знаю, кофейни, в которые мы приходим с ноутбуком поработать, это на самом деле некоторый отголосок вот того прошлого, когда люди... Когда все начиналось, собирались, чтобы Встречались встречаться, в кафе, обсуждаться и писать в кафе. Да. Все, на этой позитивной ноте мы пойдем с друзьями тоже социализироваться в кафе. Да. Возможно, пить, возможно, обсуждать философские идеи. Наслаждаться гастрономической стороной вопроса. Супер. И обсуждать книги. Всем спасибо, друзья. Подписывайтесь и ставьте лайки.